мы большие оптимисты, поэтому 12 ноября 2022 года мы собираемся праздновать 100 лет нашему музею, который был создан в 2022 году. И в связи с этим мы совместно с журналом «Антиквар» создали творческую группу и подали на грант Украинского культурного фонда, и успешно его выиграли, на ряд мероприятий, посвященных празднованию столетия нашей галереи. Сейчас создана большая творческая группа по осуществлению этого проекта. Это изменение идентики нашего музея, которая как новая кожа, которая является неотъемлемой частью образа нашего музея. Она сейчас предваряется в жизнь. Это изменение всех наших информационных направлений сетей, онлайн-продуктов. И мы создали специальный шрифт, который будет рехарактеризовать все продукты нашего музея. Мы создали новые подачи информационные для нашего зрителя и приступили к созданию первых печатных продуктов, которые должны быть созданы в честь столетия. Мы здесь подготовку и выдание. Оновленого путівника музею це грунтовне фундаментальне видання проведе глядачів, відвідувачів по оновленій експозиції Київської картинної галереї, яка теж змінюється концептуально і відповідає новітнім стратегічним напрямкам музейного розвитку. Серед видань проекту. Грунтовний каталог присвячений іконопису 13 20 століття та давньоруському декоративно-прикладному мистецтву у зібранні Київської національної галереї. Вперше буде виданий повний науковий каталог цього сегменту музейного зібрання. Ще одне видання проєкту це культурологічний путівник. Київські адреси Михайла Врубеля у фондах і в експозиції київської картинної галереї знаходяться знакові для творчості врубеля роботи. Впервые поработав як как бы, как куратор експозиції в 2016 році. Возникли проблемы с визуальной коммуникацией музея, потому что афиши, посты, реклама, все было в разном стиле и очень сложно было идентифицировать, что это исходит именно от этого музея. Мы начали работать над поиском приемов, которые могли бы передать разнообразие коллекции музея и ту многогранность, которая присутствует в художниках, которые здесь представлены. Проанализировав текущую ситуацию, мы заметили, что основным символом используется панночка художника Маковского, что немного нелогично, учитывая, какое количество известных великих художников представлено в музее. Здесь есть и Айвазовский, и Репин, и Шишкин. И следующая мысль была, что если включить эти работы в коммуникацию музея на уровне символов, включить работы прямиком в текст, используя их как буквы, как символы, как знаки препинания в коммуникации музея. Важным элементом коммуникации музея является шрифт, и для полной передачи характера музея было принято решение разработать свой шрифт. Мы сколлаборировались с шрифтовым дизайнером Дмитрием Растворцевым. В итоге этого сотрудничества был создан шрифт Knack Serif, который используется во всей коммуникации музея, и независимо от того, это вывеска, постер или подпись к работам, оно все остается уникальным и характерным для самого музея. Была еще задача продумать навигацию, продумать внутреннюю коммуникацию, продумать digital коммуникацию, поэтому наша работа идет очень далеко и что самое главное она выходит далеко за стены музея, потому что она систематизирует все то, что здесь происходит и позволяет коммуницировать на понятном внятном языке абсолютно в разных плоскостях медиа но быть узнаваемым и что самое главное актуальным для музея избавившись от множества декоративных отягощающих элементов мы сделали акцент на главном на искусство и надеюсь что наша работа будет глубоко интегрировано в музей, и он станет узнаваемым и актуальным.